Здравствуйте, друзья, меня зовут Александр, проект Печи Горбунова. Как видите, мы направляемся в Ленинградскую область, в Орехово. Сейчас будем сдавать новый объект, мы его закончили буквально на днях. В доме установили французскую буржуйку компании Supra, очень распространенная, хорошая модель. Не самая дешевая, но очень мощная, эффективная, красиво горит. Сейчас мы покажем ее в эксплуатации. Также на объекте живут заказчики. Они смогли туда переехать буквально вчера. И мы сможем взять интервью с мнением и ощущением от первых дней использования. Это очень будет интересно. Оставайтесь с нами. Мы находимся уже внутри дома. Здесь сейчас гораздо теплее, чем было при монтаже. Перед нами французская печь-камин Supra Tamera. На нее мы уже делали видеообзоры, и мы уже их много поставили. И все равно не перестаем их снимать, потому что данная модель очень актуальна. Печка полностью сделана из чугуна. Она французского производства. Завод Supra обладает уже более столетней историей производства, что немаловажно. Эту печку можно с уверенностью назвать печь-камин за счет большого панорамного стекла. Это не только очень красиво, но и практично, потому что от стекла идет очень много тепла, очень приятного такого инфракрасного излучения. Объем топочной камеры очень большой, поэтому дрова можно укладывать как горизонтально, так и вертикально. Печка очень мощная, очень быстро нагревается. Мы ее растопили буквально 20 минут назад, и в доме уже тепло. Здесь очень точные регулировки огня, и сейчас я вам их покажу. То есть сейчас мы открываем шиберную заслонку и подачу воздуха на полную. Видим, как интенсивно начинает гореть огонь. Вот, то есть мы можем печку эксплуатировать как в агрессивных высоких средах подачи воздуха, да, то есть чтобы был интенсивный огонь, так можем и регулировать, то есть полностью, допустим, перекрывать подачу воздуха и шиберную заслонку, переводя печку в режим длительного горения. Сейчас она будет потихоньку успокаиваться, и мы сможем видеть, как работает вторичная камера дожигов. Это очень экологично и практично, потому что нету выбросов СО2 на улицу, и горение происходит максимально эффективно. Дымоходная система «Вулкан» – это одна из немногих систем, которых мы рекомендуем своим клиентам и заказчикам, потому что за все время использования и нашей монтажи она себя зарекомендовала как надежная и качественная. Дымоход мы покрасили в черный цвет. Это не только практично, но еще и эстетично, потому что голые элементы изначально обладают зеркальным цветом и со временем имеют свойство темнеть. В данном случае черный дымоход навсегда останется черным. Это очень важно. Здравствуйте, меня зовут Елена. Я счастливая обладательница чугунной печи Tamera. Дом построили мы в прошлом году. Он естественной влажности. Как началась осень, мы начали включать конвекторы. Этого тепла не хватало. Нам приходилось просто сюда не приезжать. Когда мы решили все-таки установить печь, мы, конечно, очень долго искали, думали, что нам установить. И нам встретилась компания Печи Горбунова, которые нам порекомендовали эту печь, которые нам ее установили, выбрали место в доме, где ее установить. Поэтому в доме стало тепло, уютно. Мы остаемся ночевать здесь. Наш ребенок тоже комфортно. То есть нам всем комфортно. Поэтому мы вам рекомендуем компанию Печи Горбунова, всю команду за быстроту, за качество, своим друзьям, своим знакомым и, конечно же, вам.